В мае простреливали, это они так угрожали, что... Это сказали моим родственникам, когда меня искали. Маленький... А знаете, они приезжали? С автоматами, с ломами, дверью, Они не звонили, не стучали, они сразу взламывали дверь. Мы корчевывали маленький... дверь, доброе утро, там маленькие дети спали. Одного хлопца забрали 16 дней, его дуже побили, ребра, э... лице, все было побито. З їхньої сторони, але вже потім, коли вже почали е, ходити з нашими прапорами, коли вже на, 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 в усіх куточках кричали Слава ЗСУ, слава Україні! то воно вже повірило, що це дійсність. Знали, що наші поряд і що ніхто нас не скривить. Вже да. спокійно, вже можна виходити, нічого не боятися. І тут перша машина з сторони вокзалу підійшла. перша машина. Лиховая вышли трое ребят. Это первенцы были. Это было около часа дня, 11 числа. Это были первенцы. Их схватили на руки. Никто не верил. Думали, что это редеты орки. Провокация думали. Но Херсон уже все. Он уже был захвачен. Вернее, освобожден. Знаете, когда есть вот, фильмы какие-то, там где добро борется со злом, и вот когда территории зла, когда вы переходите через эту границу, они вот все во мраке. Вот здесь абсолютно то же самое. Когда вы заезжали в Херсон, город был погружен полностью в мрак а после оккупантов. Они же вывозили даже памятники. Поэтому... У вас такая крутая форма? А ми старались їх обходити, не спілкуватись, бо якщо щось не так, щось глянеш, скажеш. Я, я вже стикалася. Мені трошки важко на українською мовою ну, що нам забороняли все, що зв'язано з Україною, пісні. Телефони палифони. в мене не, не було. Забирав припали. Телефон забирали, і тебе забирали. Були да От, і, і ми врубили, заді були, заді були. і, і там, де міліція і на міліції, та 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 і на Маяковського було, і Де СБУ там теж хотів. А за, за що вивозили? За все, що це не, не, не в очі подивилися, оці де ж очами зупинилися, і могли взяти документи. І діли з тобі бросалі, тому що ні інформацію знали. вони ще... старалися ніхто не виходив, а може не виходив нікуди. Ну так, або виходили, швидко быстренько... <постив> зробили там свої тіла і назад. <постив> жопу, очами з ними ніякими не все не це Ви балакаєте, можна сказати, це не Багато друзів qua, хто но... там побував, вони розказували жахливі. Вони катували просто за прапори, за українську мову. Ми знайшли пісню, червона калина, чи якусь там переможе. Щось таке, якусь пісню людина дивилась на ютубі і лупцювали так, що не хотілось вже каже. Я вже прощався. Геноцид був настоящий геноцид. Він був лише п'ять днів. Це мало, бо люди сидять місяцями. Ми досі про них не знаємо. Є такі, що ще з початку війни ми не знаємо, де вони Мене брат з них місяць тому. Їхав на роботу на такому мікроавтобусі з спіральними машинами.

У нас багато людей, знайомих прийшли катівні. Це жах. Є... А вони не казали? струмом питали струмом. Та у нас е, председатель СПБ з Тавріческом 12 суток відсидів. Чоловік з жінкою, то жінку гвалтували, а чоловіка гвалтували, де ще і електричним струмом. А після цього випустили через 12 суток, то вони троє суток плакали, і потім ми їх відправляли. Це каже, витримати невозможно. Кажеш все і кажеш, що ще чого й не було. Бо каже, коли електричним струмом тебе катуються, невозможно витримати. Да, до да, друзей приходили, их не было дома, слава богу, родственников тоже не было дома. Квартиры разворовали, я знаю, там у некоторых ребят фамилии не буду называть, но в соцсетях русские выкладывали книги Майнкампф, якобы, что они там лежали, какие-то статьи про Бендер, ну, все как в стилистике русских пропагандистов о том, что здесь одни нацисты, националисты. Они любили, любят, любили это время, с 7 до 8 утра приезжать. Это хорошо, что сейчас не сектор, я двоих спрятал в подвале, а сам вышел к Меня сразу не пустили домой, для, для обыска я провели обыск на воротах. Потом спросили, сколько, квартир, сколько домов, ну кто еще есть, количество этих комнат. Зашли сами, потом и меня завели. Ну, а там уже все прелести электрошока по мягким местам. После второго звонка сестры, когда она позвонила, сказала, что отец меня ждет там в сквере, тут в другом районе города, то они думали, у них пошла паника, эйфория, что делать, как правильно поступить, чтобы и отец и сын вместе были, ну, чтобы его как-то завести. Вначале начали говорить, звони, потом один другой говорит, не звони, выйди. Заведи его в дом. Я вышел, взял ключи, телефон мобильный, ключи от дома, сигареты там, в тапочках был, кепки. Вначале постоял, вышел на дорогу. Мы с отцом друг друга увидели на расстоянии. Я начал идти к нему, понял, что за мной никто не вышел из дома. Дойдя до него, сказал, что все пропало, все плохо. Сам начал бежать. Mm -hmm хорошо, что знаю район города. Хорошо. Там одна из бабушек согласилась. Понял, что по нему до сих Одна из бабушек решила. Ну, дала добу разрешение, чтобы мне, ну, прийти. Я просидел, в, скажем так, в собачьей будке вместе с собакой. Часа три 4 Потом перелез в женщину, в другой дом. Женщина вышла. Вначале я ее испугал ну что у меня было ну, разокрашенное лицо немножко. Она тоже вначале меня проверяла. Что... И проверяла поляныца, Я ей ответил. Она, ну, говорит, нет, неправильно отвечаешь, как-то ты неправильно отвечаешь. Mm -hmm. В общем, побыл там у нее до, до, до темна. И потом я думал, что я уже выходил на связь через не с родственниками, а со знакомыми родственниками. Mm -hmm. а, то они чтобы я к вечеру, ну, до вечера, чтобы я появился к родственникам. Вот заберут детей, его везут, Потом уже на следующее, ну, я не, не, не шел, потому что понимал, что если я приду, то никто из живых не останется. И плюс у меня двое в подвале сидели у меня, которых mm -hmm. я заховал. И их не семьи пострадали, да и они, но я решил не идти. Да, и женщинам тоже должны не идти. А потом, где-то уже к 9 вечера, я пошел посмотреть на дом издалека, ну и, соответственно, достать парней. Достал парней по-быстрому. Мы оттуда ушли и буквально только отошли порталы кварталу, дома угу. ну, так. Пересидели ночью женщины этой. Она дала добро до утра и потом ушли. А потом на следующий день я узнал, что мои начали ездить по всем моим адресам, потому что мой телефон был у них, всем, по всем родственникам и знакомым. Вначале по родственникам, по всем тоже, опять-таки, чтобы я пришел. На третий день уже пошли по знакомым. И тоже угу. конкретно. Выламывали двери, там все, что могли технику из техники выносить, это у них стандартное было, это компьютера, телефон, угу. системный блок. У вас там в мае расстреливали, это они так угрожали? что? Это сказали моим родственникам, когда меня искали, отца держали в здании СБУ нашим и угрожали родственникам вначале. племянникам, что их заберут, вывезут в Краснодар, чтобы я пришел. Потом а, отца забрали, я так понимаю, тоже издевались, сбили. И... А сколько отцу лет? 58. Он а, на контракте Херсонская терробороны. Mm. И его держали дня три, может больше, это я еще не знаю, потому что родственники выехали в Одессу сейчас. И когда отпустили, то ему сказали, что меня, когда я переходил на сторону Николаева, что меня расстреляли. И пока они не выехали все, то я с ними на связь не выходил. Ну, на связь не выходил со своими. Ну а потом чуть-чуть оклемались и дальше продолжали работать. Мы э, были здесь, собирали информацию, передавали, где они дистацируются, э, как перемещаются, количество. тут ще один корпус був. Тут нічого такого. Кроме как здание, ничего такого здесь нет. И наши супергерои. А вы знаете, полиция нас вызывала. Так, да, -да убила эту щель. Без вас за вас переживали. я бы там Честно, мы за вас переживали не меньше. І молоді і по кілому віку держави при всі ждали. Ну це процентів. Навірно, 10, Оце люди, які за Росії хватає калабара. А вони залишились, залишились. в ви, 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 багато своїх ви багато. Виїхали ви. ви ви це. Коли виїхали, коли виїхали багато кстати, росіян. Багато Ну, вчора. Ми розмовляли з жіночкою. Там каже, що ви що рано радуєтесь? Ми ще вернемся. Да, вот це мала щорано раді. Та ви вірите? Ні, не виручу. Ми чотирнадцятому році кошмарили. Теперь уже все так. Я було б помоложе з чоловіком, то мы більше їх кашмарів на сутворі зі бронями будемо прийшов. Да, будемо да? добровольно просить їх виїхати нахід з України надо, булота, надо, на болота, на да, свої да. було там.